Ловится что-то? Пока ждем. Ждете? А что ждете? Рыбу ждем. Да? Видите, вот пока хамса только. Соленая. А что, должна подойти рыба, да? Может быть. Странно. Ты еще вяжешься? Да, закинул третий, что делать? Время еще есть. Вот так, пожалуйста. Спасибо. Если вам не сложно. Нет, не сложно. Я смотрю, удочки стоят, и никто ничего не ловит. Все ловится. Ловится, да? Да, ловится. Не так часто, как хочется, но ловится. Камбала.